أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сподвижника, о котором я хочу рассказать сегодня, звали Хазрат Абдулла бин Раваха, да будет доволен им Аллах. Его отца звали Раваха бин Салиба, его мать звали Кабша бин Вахид бин Амар. Она была из племени Бану Харис бин Хазрач. Хазрат Абдулла бин Раваха был участником принесения обета верности при Акабе. Он был вождем племени Бану Харис бин Хазрач и был известен по кунье Абу Мухаммад. Некоторые писали, что он был известен по кунье Абу Раваха или Абу Амар. Один из ансаров повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сделал побратимами Хазрата Абдуллу бин Раваха и Хазрата Мигдада. Согласно Ибн Сааду, он был писарем посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Абдуллах бин Раваха принимал участие в битвах при Бадре, при Ухуде, в битве Урва, в заключении Худайбийского договора, в битве при Хайбаре и во всех других битвах вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И он обрел мученическую смерть в битве при Муте. В этой битве он был одним из командующих. Повествуется, что однажды, во время проповеди посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он, находясь за пределами мечети, услышал повеление посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сесть, и он сразу же присел на корточки и гуськом шел в мечеть. Узнав об этом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, после своей проповеди сказал: «Пусть Всевышний Аллах умножит твое желание послушания Всевышнему Аллаху и Его посланнику». Подобное событие можно найти в книгах хадисов и о Хазрате Абдулле бин Масуде. Я уже рассказал об этом в одной из своих проповедей. Когда Хазрат Абдуллах бин Масуд услышал слова повеления посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он сразу же сел на корточки и гуськом вошел в мечеть. Во время джихада Хазрат Абдулла бин Раваха самым первым выезжал из дома, возвращался последним. Хазрат Абу Дарда, да будет доволен им Аллах, сказал: «Я ищу убежище Аллаха от того дня, в котором бы я не поминал Хазрата Абдуллу бин Раваха. Когда он встречался со мной, он прикладывал свою руку на мою грудь. Прощаясь, он всегда клал свою руку на мое плечо и говорил: «О Уваймар, присаживайся, и мы освежим свою веру». Когда мы присаживались, мы вместе поминали Всевышнего Аллаха столько, сколько это было угодно Всевышнему Аллаху. После этого Хазрат Абдулла бин Раваха говорил: «О Уваймар, это собрание веры».
книге имама Ахмада под названием Китабу Зухуд повествуется о том, что когда Хазрат Абдулла бин Раваха встречался с тем или иным человеком, он всегда говорил: «Давай посидим немного и освежим свою веру». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Пусть Всевышний Аллах смилуется над Абдуллой бин Равахой, ведь он любит такие собрания, которыми гордятся ангелы». Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, повествует о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Каким прекрасным человеком явился Абдулла бин Раваха!» После победы в битве при Хайбаре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Абдуллу бин Раваха проверить состояние урожая и сельского хозяйства Хайбара. Однажды Хазрат Абдуллах бин Раваха заболел так сильно, что потерял сознание. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел ведать его и сказал: «О Аллах, если его время уже пришло, то облегчи его состояние». То есть, если пришло время его смерти, то облегчи его состояние, а если оно еще не пришло, исцели его. После этой мольбы температура его тела спала, и он, обратившись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Моя мать говорила: о подобной горе, о такой-то и такой-то», и затем она перечисляла все его достоинства. «Я видел, что ко мне пришел ангел, который держал в руках железный посох. Он спросил меня: разве ты тот, о котором говорила твоя мать? И после того, как я ответил «да», он ударил меня этим посохом». В другом повествовании, которое, по-моему, является более достоверным, сказано: ангел, держа в своей руке железный посох, спросил меня: разве ты действительно подобен горе, как говорит твоя мать? Но ведь это предание Аллаху сотоварищей. Хазрат Абдулла бин Раваха сказал: если бы я ответил «да», то он ударил бы меня железным посохом. Абдулла ибн Раваха обладал поэтическим даром. И когда некоторые поэты-язычники сочиняли оскорбительные стихи в адрес пророка Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, он говорил: «Аллах подтвердил благое, когда Он послал тебя, так же, как и в отношении Мусы, и тем же подтверждением. По милости Божией я разглядел в тебе добро, и Аллах знает, что я хорошо вижу. Ты пророк, а кто будет лишен Божьей милости и лика Его, судьба обойдется с ним дурно». Услышав эти стихи, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Ибн Раваха, да укрепит Всевышний Аллах твои стопы». Хишам бин Урва сказал: благодаря этой мольбе посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Всевышний Аллах настолько укрепил его стопы, что он обрел мученическую смерть. И для него открылись двери рая, и через них он вошел в рай. В повествовании Ибн Саада говорится о том, что когда Всевышний Аллах не спаслал аят, и поэты за ними следуют заблудшие. Хазрат Абдулла бин Раваха сказал: Всевышний Аллах знает лучше, разве я из них? Затем Всевышний Аллах не спаслал аят. Кроме тех,
которые уверовали и творили добрые дела. Автор книги Маджму-Шуара написал: Хазрат Абдулла бин Раваха обладал высоким статусом и во времена невежества, и во время ислама. Хазрат Абдулла бин Раваха написал о посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, такое стихотворение, которое показало состояние его сердца. Если даже в отношении посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не было бы таких ясных знамений и чудес, то для веры в него было бы достаточно его характера. Во времена невежества, когда среди арабов было много неграмотных людей, Хазрат Абдуллах бин Раваха умел читать и писать. После битвы при Бадре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил с вестью о победе Хазрата Зайда бин Хариса в Медину, а Хазрата Абдулла бин Раваха в Аль-Авали. Аль-Авали – это местность, которая находится возле Медины, там проживают разные племена и жители Кубы. Хазрат Саид бин Джубейр, да будет доволен им Аллах, повествует: когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вступил в мечеть Харам, сидя верхом на верблюде, он касался своей палкой черного камня. Его сопровождал Хазрат Абдулла бин Раваха, который держал его верблюде за поводье и читал стихотворение. «О неверные! Дайте дорогу! Мы приняли посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и нанесли вам такой удар, после которого вы не сможете оправиться». Хазрат бин Абу Хазим повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к Хазрату Абдулле бин Равахе, сказал: «Спускайся со своего верблюда и прочитай стихотворение, подобное иудеям, чтобы наши верблюды стали быстрыми». На что он ответил: «О посланник Аллаха, я перестал читать стихотворение». Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, на это сказал: «Слушай и повинуйся». Он спустился со своего верблюда и прочитал стихотворение. «О наш Господь! Если бы не милость Твоя, мы бы не имели наставления и не могли бы давать милостыню и поклоняться Тебе. О Боже! Даруй нашим сердцам спокойствие в это время бедствий. Если мы встретимся с врагом, сделай наши стопы твердыми. Ты знаешь, что эти люди восстали против нас, проявляя тиранию и угнетение, и их цель – отвратить нас от нашей веры. Но, Боже наш, по Твоей милости, наше состояние таково, что когда они разрабатывают план, чтобы отвратить нас от нашей веры, мы заблаговременно разрушаем их замысел и отказываемся стать жертвами их беспорядков». Повествуется, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в связи с этим изрек: «О Аллах, смилуйся над ним». В свою очередь Хазрат Умар сказал: «Это значит, что наша молитва уже принята». Хазрат Убада бин Самит повествует: однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пошел проведать заболевшего Хазрата Абдуллу бин Раваха. Он лежал на кровати и не мог встать. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись ко всем сподвижникам, спросил: «Кого из вас вы причисляете к мученикам?»
Они ответили: того, кто убит на пути Всевышнего Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение, сказал: в этом случае в моей общине будет очень мало мучеников. Затем он сказал: тот, кто был убит на пути Всевышнего Аллаха, является мучеником. Умерший от болезни живота также является мучеником. Тот, кто утонул в воде, тоже является мучеником. Женщина, умершая во время родов, тоже является мученицей. Это все виды мученичества. Хазрат Урва бин Зайд повествует: во время битвы при Муте посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил Хазрата Зайда бин Хариса командующим мусульманской армией и сказал: если он обретет мученическую смерть, вместо него будет назначен Джафар бин Абу Талиб. Если и он станет мучеником, то вместо него будет назначен Абдулла бин Раваха. Если и он станет мучеником, то пусть мусульмане сами изберут командиром того, кого они пожелают. Настало время выступления в поход, и люди стали провожать, приветствовать и прощаться с амирами посланника Аллаха, желая им победы. Среди военачальников пророка был и Абдулла бин Раваха, который, когда с ним стали прощаться, заплакал. Его спросили: «Отчего ты плачешь, о Ибн Раваха?» Он ответил: «Клянусь Аллахом, не из-за любви к этой жизни и нежелания остаться с вами, но я услышал, как посланник Аллаха читал аят из книги Аллаха, в котором говорится об аде. И нет среди вас никого, кто бы не был не входящим в него. И это у владыки твоего решение окончательное. Но я не знаю, как я выйду из этого ада». Мусульмане сказали: «Да сопутствует вам Аллах, и да защитит вас и вернет вас к нам в добром здравии». В книге Тафсир Кабир поясняется, что этот аят имел в виду неверных. Однако Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, разъясняет эту тему. В сноске книги Тафсир Сагир разъясняется, что существует два вида ада. Один в этом мире и другой в мире будущем. Там написано, что слова «верующие тоже войдут в ад» означают различные виды страданий, испытываемых от неверных, поскольку в Священном Коране изрекается, что верующие никогда не войдут в ад. В Священном Коране изрекается, что верующие не услышат даже шепота ада. Ад для верующих означает их страдания в этом мире. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, причислял к аду и высокую температуру человека при болезни. Это некоторые разъяснения термина ад. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправлял мусульман на битву, он говорил: «Пусть Всевышний Аллах хранит вас от зла врагов». И тогда Хазрат Абдулла бин Раваха произносил стихи. «И я прошу Всемилостливого простить меня, а также широкого удара с обильной кровью, или же удара моими горячими руками, держащий копье, проникающее во внутренности и печень врагов, чтобы говорили, проходя мимо моей могилы: наставил его Аллах на правильный путь, и был он хорошим воином».
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил эту армию, и она добралась до местности Маан. Эта армия остановилась там, и они узнали о том, что византийский император Ираклий вместе со своим войском в количестве 100 000 человек остановился в Моабе. Моаб – это город в Сирии, который находится около местности под названием Балка. Узнав об этом, мусульмане простояли в Маане 2 дня, думая, как им поступить. Люди предлагали написать пророку Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, письмо и сообщить ему о численности войск противника, чтобы он прислал подкрепление или приказал вернуться. И тогда Абдуллах бин Раваха подбодрил людей, сказав: «О люди, вы пошли воевать и умереть за веру, и мы с ними будем воевать не числом, не силой, а верой своей, которая снизошла на нас от Аллаха. Идите, перед вами только 2 добрых пути: победа или смерть за веру». И мусульмане, несмотря на свою численность 3000 человек, выступили против войска византийцев в местности Машариф, это название нескольких поселений в Сирии. Среди этих поселений есть и город Фаран. Затем мусульмане подошли к поселению под названием Мутта. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщил о мученической смерти Хазрата Зайда, Хазрата Джафара и Хазрата Абдуллы бин Раваха. Он сообщил об этом до получения вести об их мученической смерти. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: сначала Хазрат Зайд поднял знамя ислама и стал мучеником. Затем Хазрат Джафар поднял знамя и стал мучеником. Затем Хазрат Абдулла бин Раваха тоже стал мучеником. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, говорил об этом, из его глаз лились слезы. Потом он сказал: затем знамя ислама подобрал один из мечей Всевышнего Аллаха, и посредством него Всевышний Аллах одарил мусульман победой. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, получил весть об их мученической смерти, он начал свою речь с Хазрата Зайда. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Аллах, прости Зайда! О Аллах, прости Зайда! О Аллах, прости Зайда!» Затем он сказал: «О Аллах, прости Джафара и Абдуллу бин Раваха». Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, повествует: когда Хазрат Зайд бин Хариса, Хазрат Джафар и Хазрат Абдулла бин Раваха стали мучениками, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился в мечети, и на его лице была печаль и боль. Хазрат обетованный реформатор относительно битвы при Муте сказал: я об этом уже говорил и раньше, но в связи с упоминанием о Хазрате Зайде я повторю еще раз. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, назначил Хазрата Зайда командиром, но сказал: если Зайд бин Харис погибнет в этом сражении, то вместо него будет командовать Джафар. Если и он погибнет, то командовать будет Абдулла бин Раваха. Если и он погибнет, то пусть мусульмане изберут своим командиром того, кого они пожелают. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, говорил об этом, в этот момент там находился один иудей. Он сказал: «Я не верю в вашего посланника, но если он правдив, то никто из этих 3 человек не выживет, поскольку всегда выполняется то, о чем говорил посланник». Хазрат Зайд, да будет доволен им Аллах, сказал: «Вернусь ли я живым или нет, но наш посланник является правдивым». Иудей не был мусульманином, но он верил, что обязательно должно случиться то, о чем говорил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Далее Хазрат обетованный реформатор сказал: по мудрости Всевышнего Аллаха так и случилось. Сначала Хазрат Зайд стал мучеником, и вместо него стал командовать Хазрат Джафар, но и он тоже обрел мученическую смерть. И после него стал командиром Хазрат Абдулла бин Раваха, но и он тоже стал мучеником. После этого, с согласия мусульман, знамя ислама поднял Хазрат Халид бин Валид.
Посредством него Всевышний Аллах даровал мусульманам победу, и он благополучно привел войско обратно. Я уже рассказывал о событии, о котором я хочу сейчас еще раз рассказать, поскольку в нем была проявлена преданность и любовь Хазрата Абдуллы бин Раваха к исламу и посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Усама бин Зайд, будет доволен им Аллах, повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сел на осла, на котором была попона из фидака. Он посадил меня за собой, и мы поехали к Хазрату Сааду бин Убайде, который заболел. Это событие произошло до битвы при Бадре. В дороге мы встретились с группой людей, среди которых был Абдуллах бин Убай бин Салюль, который еще не принял ислам, но потом лицемерно принял ислам. В этой группе было много многобожников, иудеев и несколько мусульман. Среди них был Абдуллах бин Раваха. Когда пыль из-под копыт осла попала на них, Абдуллах бин Убай бин Салюль закрыл свой нос накидкой и сказал: «Не пылите на нас!» Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал им: «Салам!» Спустился с осла и, призвав их ко Всевышнему Аллаху, стал читать им священный Коран. Абдуллах бин Убай бин Салюль сказал: «О человек! То, что творишь сейчас, это самое лучшее, и ты не можешь сказать ничего больше этого». Хазур поясняет: здесь может быть разное объяснение этих слов. Точный перевод мы можем узнать только по оригинальному источнику. Этим он мог сказать: если то, что ты говоришь, это правда и наилучшее, то не мешай нам, иди к себе, и тот, кто захочет послушать тебя, сам подойдет к тебе. При этом Хазрат Абдуллах бин Раваха, да будет доволен им Аллах, сказал: «О посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пожалуйста, посетите наше собрание и читайте нам то, что вы прочитали. Нам это нравится». После этого там возникла небольшая потасовка. Хазрат Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, повествует: однажды посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил своих сподвижников в один из походов. Среди них был и Абдулла бин Раваха. Это было в пятницу, и все сподвижники, кроме Абдуллы бин Раваха, ушли. Он сказал: «Я совершу пятничную молитву вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и затем догоню их». Когда он совершил молитву вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он спросил его: «Почему ты не отправился вместе с остальными сподвижниками?» Он сказал: «Я очень желал совершить пятничную молитву вместе с вами, а остальных я догоню потом». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ты не можешь обрести такое же благословение Всевышнего Аллаха, которое обрели те, кто уже отправился в поход, даже если ради этого тебе придется потратить все, что есть на этой земле». Этот поход был важнее пятничной молитвы, ведь они могли совершить пятничную молитву по пути. Хазрат Абу Дарда, да будет доволен им Аллах, повествует: однажды мы выехали вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Это произошло в месяц Рамадан, и было так жарко, что мы закрывали руками свои головы. Никто, кроме посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и Абдулла бин Раваха не соблюдали пост. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб написал: по прибытии в Медину первой задачей было строительство мечети пророка. Место, где отдыхал верблюд святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было собственностью двух детей из Медины по имени Сахаль и Сухайль, которые жили под опекой Хазрата Асада бин Зурара. Это была пустующая земля, на которой в одной части было посажено несколько финиковых пальм. В другом месте – руины. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, выбрал этот участок, чтобы построить мечеть и собственные жилые помещения. Этот участок земли был укреплен за 10 динаров. Поверхность была выровнена и очищена от деревьев, после чего началось строительство мечети пророка. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вознес мольбу и сам положил первый камень в фундамент. Как и во время строительства мечети в Кубе, сподвижники работали строителями и рабочими. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, также время от времени принимал участие в строительстве. Иногда, нося кирпичи, сподвижники произносили следующие стихи Абдуллы бин Раваха. «Это бремя не является бременем коммерческих товаров Хайбара,
которые прибывают с грузом на спине животных. Скорее, о наш Господь, это бремя добродетели и чистоты, которое мы совершаем ради Его довольства. А иногда сподвижники произносили следующие стихи Абдуллы бин Раваха. «О наш Аллах, истинная награда – это награда будущего. По своей милости не спошли свое милосердие на ансаров и мухаджиров». Когда сподвижники произносили эти стихи, иногда к ним присоединялся и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Таким образом, после долгого периода напряженной работы, строительство мечети было завершено. Сегодня я успел рассказать только об одном сподвижнике, поскольку нужно совершить молитву джаназа, и мне также нужно рассказать о покойном. Его звали уважаемый доктор Латиф Ахмад Курайши Сахиб. Он был сыном Манзура Ахмада Курайши, и он умер 19 января 2020 года в час дня, в возрасте 80 лет. Инна лиляхи ва инна иляхи раджун. По милости Всевышнего Аллаха он был муси. Он родился в Аджмире Шариф в Индии. В 1937 году его отец принес обет верности на руке Хазрата обетованного реформатора. Его мать Мансура Бушра Сахиба еще жива. Со стороны матери она является внучкой сподвижника обетованного Мессии мир ему, Хазрата Мунши Фаяза Али Сахиба Капуртальви. По отцу она также является внучкой Хазрата шейха Абдуль Рашида Сахиба Мируки. После создания Пакистана родители доктора Курайши Сахиба переселились в Лахор. Там он с отличием закончил среднюю школу. Затем он поступил в медицинский колледж Киндер. После этого он закончил медицинский институт. Среди выпускников колледжа он был самым младшим по возрасту, и директор колледжа часто говорил об этом. В 1961 году он приехал в Лондон для продолжения учебы. Здесь он закончил факультет педиатрии и получил диплом. После этого он работал консультантом в Ювиль Сомерсет, где обрел опыт кардиолога. В 1968 году Хазрат Третий халиф обетованного Мессии, да пребудет им милость Всевышнего Аллаха, спросил его: «Когда вы приедете к нам?» Он ответил: «Когда вы прикажете». Таким образом, Хазрат Третий халиф повелел, чтобы он приехал. Он покинул Англию и приехал в Рабву, Пакистан. В течение длительного времени он служил в больнице Фазли Умар в Рабве. 11 июля 1983 года он назначен руководителем госпиталя Фазли Умар и служил на этом посту до 1987 года. Он служил в больнице Фазли Умар до 60 лет. 20 августа 1998 года он ушел на пенсию, а 6 сентября этого же года он вновь вышел на работу и служил до 10 сентября 2000 года. Таким образом, он прослужил в больнице Фазли Умар около 30 лет. Он был доктором, посвятившим свою жизнь служению. Кроме этого, он служил на разных должностях в организациях общины Худамуль Ахмадия и Ансаруллах. В последнее время он был заместителем президента организации Ансаруллах общины Пакистана. В течение 2 лет был членом Маджлиси Ифта. Он является автором 2 книг. Первая книга называется «Условия для сохранения здоровья», и вторая книга называется «Быть здоровым». Несколько дней назад умерла его супруга, и я уже рассказал о ней. Она была дочерью Мауляны Абдуль-Малик хан Сахиба. В предыдущей пятничной проповеди я совершил ее молитву джаназа. Через 2 дня после моей проповеди он тоже умер. Он умер через 15 дней после смерти своей супруги. Он оставил 3 сыновей и 2 дочери.
Его сын Дакор Атауль-Малик Сахиб пишет: «Я видел, что он никогда не пропускал молитву тахаджуд. Но мама всегда говорила нам, что он регулярно совершал молитву тахаджуд с момента вступления в брак. Это было почти 50-летний период. Он ухаживал за нашей матерью до последних дней. Он постоянно навещал ее в больнице и часами сидел возле нее, и, несмотря на усталость, он никогда не пропускал молитву тахаджуд. Он всегда проявлял сочувствие к больным людям. Бедные люди приезжали к нему издалека и лечились у него. Он не брал платы с некоторых больных и, наоборот, помогал им. Он всегда говорил, что исцеление находится в руках Всевышнего Аллаха. Он всегда учил своих детей-врачей молиться за своих пациентов. Его сын пишет: «Мы часто звонили своему отцу, чтобы он молился за наших пациентов, и он всегда молился за них. Звонил и спрашивал об их состоянии. В 1969 году он оставил работу консультанта и с надеждой на Всевышнего Аллаха приехал в Рабву. Он сказал: Всевышний Аллах поможет нам, и наши дети получат высшее образование. Таким образом, Всевышний Аллах всегда поддерживал его, и он не имел никаких финансовых проблем. Все его дети получили высшее образование. 3 его детей работают врачами в США. Курайши Сахиб до последнего своего дня всегда служил своим родителям. Он сам кормил свою мать. Как я уже говорил, его мать еще жива, и она жила с ним. Его сын пишет: «Когда я собирался в США, он готовил меня к экзаменам. Он всегда поддерживал своих детей. Он был скромным человеком и не любил показухи. Он всегда писал письма халифу племени с просьбой о мольбе, как ради большого, так и незначительного дела». Его второй сын, доктор Махмуд Курайши Сахиб, пишет: «Хазрат Третий халиф говорил про него, что он не просто врач, он молящийся врач. Он возносил мольбы за каждого своего пациента. На своем рецепте он всегда сверху писал «Бисмилляхи рахман рахим», и под этими словами писал «Хува шафи», «Он исцеляющий». И он также наставлял к этому и своих коллег. Однажды из города Шаркот к нему приехал один из его пациентов. В это время мой отец собирался куда-то ехать, но он вышел из своей машины, осмотрел его и выписал ему рецепт. Некоторым пациентам он покупал лекарства на свои деньги. Его дочь пишет: «Однажды мне позвонила одна женщина и сказала, что у ее отца случился инфаркт, и что в этот момент он дома один». И далее она написала, что Курайши Сахиб приехал к нему, осмотрел его, позвонил его детям и оставался возле больного, пока не приехали его дети. Каждый год он приезжал на Джальсу Саляна, ежегодный съезд общины в Великобританию, и в Кадиан. Он был очень трудолюбивым человеком. Его дочь пишет: «После смерти матери он попросил меня помочь собрать ее вещи. И после этого он так благодарил меня за это, что мне стало стыдно. В это время он говорил мне, что нужно побыстрее закончить это дело, поскольку у него не было времени. В тот момент я не обратила внимания на эти его слова и не спросила его об этом, ведь они никогда не рассказывали нам о своих снах. Однако после этого он рассказал моему брату, что он увидел сон, и поэтому у него осталось мало времени. За час до своей смерти он осматривал больных в своей клинике. В час дня он зашел домой, совершил омовение и намеревался совершить молитву в мечети Мубарак. Собираясь пойти в мечеть, он сел на кровать, и в это время его поразил инфаркт, и он отправился к своему Богу. Он имел очень хорошие отношения со своими соседями.
Все его соседи уважали его. Он любил литературу и поэтические произведения. Он часто читал поэмы из Дури Самин Калами Махмуд и из Дури Адан. И он записал несколько кассет этих поэм. Его свояк Саид Хусейн Ахмад, миссионер, пишет: когда он приехал из Лондона в Пакистан, то сразу же, выйдя из поезда, он пришел в офис секретариата халифа. Третий халиф обетованного Мессии вызвал его к себе и спросил: «Вы уже приехали?» Он ответил: «Да, Хузур». Хузур сказал: «Мы уже подготовили для вас жилье, идите к главе наблюдательного совета общины и возьмите у него ключи от вашего дома». Согласно его словам, когда он открыл двери своего жилища, он увидел там только 2 кровати. Он пошел на базар и купил еще кровати и другие вещи для дома. Таким образом, он начал свою жизнь там. Он никогда не гордился тем, что он приехал из Лондона. Спустя несколько дней началась Джальса, и в его доме тоже остановились гости. Он раздал им свои кровати, а сам спал на соломе. Он много служил своему тестю и теще. Он всегда говорил нам, что другие его коллеги, которые занимают высокие должности, всегда спрашивали его, сколько он получает, живя в таком маленьком селении. Он говорил им, что его зарплата является молитва. Он служил сподвижницам Хазрата обетованного Мессии, мир ему, Хазрат Наваб Мубарака Бегим и Хазрат Саиди Амтуль Хафиз Бегим. Во время смерти Хазрата третьего халифа обетованного Мессии в Исламабаде он находился рядом с Хазуром. Он также служил другим уважаемым людям общины. Доктор Абдул-Халик Сахиб пишет: «Если я напишу, что ушел из жизни врач бедных людей, то это будет правдой, потому что он почти полвека служил бедным людям, несмотря на их вероисповедание. Он был главным врачом больницы, и в этот период он сам ездил в Лахор, чтобы закупать лекарства для больницы. Он очень внимательно проверял цены на базарах и сравнивал их. Иногда он тратил на это целые дни, чтобы сохранить средства общины. Он открыл в больнице отделение ультразвука и эндоскопии. В начале своего служения он посещал дома сподвижников Хазрата обетованного Мессии, мир ему, приходя к ним пешком или на велосипеде, и осматривал их. О больнице Фазли Умар он всегда говорил: «Я видел здесь много чудес, поскольку здесь присутствуют молитвы ахмадийских халифов». Доктор Султан Мубашир Сахиб пишет: он почти 30 лет служил в больнице Фазли Умар, и за это время пережил несколько испытаний, но при этом он всегда проходил эти периоды с мольбами. Султан Мубашир Сахиб правильно сказал об этом. Об этом немного известно и мне. Он с честью пережил эти испытания и страдания. Он никогда не жаловался, и в итоге Всевышний Аллах наградил его. Он никогда не жаловался на служителей общины и своих коллег. Он никому не говорил о своих испытаниях и страданиях. Далее Султан Мубашир Сахиб пишет: он служил не только богатым и уважаемым людям общины, а помогал всем, и это было одним из его качеств. Однажды днем супругу нашего водителя Ахмада Али привезли в больницу на скорой помощи. Мы позвонили Курайши Сахибу, и он через несколько минут прибыл в больницу, хотя его дом находился на другом краю Рабвы. Он был человеком, преданным общине. Когда мы, молодые врачи, жаловались на начальство, он всегда с любовью наставлял нас,
что мы все равно должны быть послушны общине, и мы должны проявлять терпение во всех ситуациях. Когда умерла его супруга, на следующий день должно было состояться свадебное угощение 2 его племянников, и он в день смерти своей супруги пошел в дом своих племянников и сказал: «У меня умерла жена, но вы продолжайте свое мероприятие». Это были племянники его супруги, сына Саида Хусейн Сахиба. Его сын, доктор Махмуд Сахиб, сказал: «Я не пойду на это мероприятие и останусь дома». Однако Курайши Сахиб сказал ему: «Мы всегда должны стараться снискать довольство Всевышнего Аллаха, и именно в такие моменты испытывается терпение человека». Затем он вместе со своим сыном пришел на это мероприятие и предупредил нас о том, чтобы никто не знал о смерти его супруги до окончания этого мероприятия. Да смилуется над ним Всевышний Аллах и простит его. Пусть Всевышний Аллах даст терпение его детям, поскольку они в течение нескольких дней потеряли и мать, и отца. Пусть их дети продолжат добрые деяния своих родителей. Как я уже сказал, мать Курайши Сахиба еще жива, но она сильно болеет. Пусть Всевышний Аллах смилуется над ней и благословит ее. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر